Всем привет, коллеги! Хочу дать ответ Толяну. Видел его видос на канале Большой Груз 40 Рус. Вот. Знакомая тема. Вот. Хочу с ним поделиться, как это бывает иногда в жизни. Так что смотрите, будет интересно. Сейчас вам, ребят, интересную штучку расскажу. Помните, да, я рассказывал, когда меня здесь на карьере нагрели, ну не нагрели, а выговор сделали, меня водитель на Volvo. Одиночки ездят, Volvo, короче, четырехосные. Вот, и там все-таки есть крыса, ну не крыса, а стукач, там самый настоящий парень, будьте аккуратней. Это те самые Volvo, которые здесь грузят, четырехлапые, красные. Вот, у вас там есть какой-то стукачонок, прям крыса самая настоящая. Пока он на лицо, ну, в лицо это он и не попадается, и мы не поймем, кто из них там стукач. Как-то он меня вложил, когда я был в галошах, потому что здесь нужны ботинки жестким носом, да. И он вложил юрца, получается, в ту смену. Мне юрец рассказывает. Такая тема была. Да, юрца. Короче, здесь на весах, получается, груженый, вот тут, сейчас юрец пустой заехал, с той стороны наш стоит, да, груженый. Там написано на вагончике, что накрываться после весовой. Ну, как бы съезжаешь после весовой. Ну, спрашивали на весовой, я говорю, зачем, почему после весовой? Ну, не знаю, так просто как бы. Ну, никто не смотрит, никто не глядит, сколько ты там что нагрузил. Камер здесь нет на весовой. Ну, как бы, ну и хер с ним. Вот наша одна машина груженая стоит, там вторая машина наша груженая стоит. Вот пока юрец стоял так в пробке также, да, ну, как в пробке, ждал очереди. Ну, а почему бы нет, да, ну пошел ты, накрылся, какая разница, там ты накрылся или здесь. В итоге, юрец стоял там, пошел, накрыл, смотал полох, накрылся, вот. Перед ним была Volvo заезжает на весы, вот этот стукаченыш, прям вот крыса самая настоящая, заехал на весы-то, я думаю, тот же пидорюга, который меня вложил, что я в галошах был. И он пошел на весовую, постучал. А почему это вот та машина, типа Прогресс, накрылась до весов? Вот это коллега на самосвале работает, петух ебаный. И он говорит, почему она накрылась до весов? Ну, как бы, накрылась и накрылась, тебя вообще это ебет, а? Вот мне просто интересно, тебя это вообще ебет? Вот, пожалуйста, найдись, приди, покажи себя. Кто ты вообще, вот, там просто несколько этих Volvo ездит, кто на этой Volvo именно стучит, пока непонятно. И спрашиваем на весовой, скажите номер, они не говорят, ну, говорят, потому что сразу, говорят, поймут, кто это. Просто сказали, передали, что это с Volvo, четырехоска грузовая. Поэтому такие, ребят, дела. Вот, в итоге Юрик заехал на весы, ему сказали на весах, тебя вложили, на тебя пожаловались. В итоге, короче, ну, что-то, заезжай, Андрюх. Ага, вот Андрюх сейчас заезжает, наша машина. И сейчас, вот, как вы видите, ну, пока никто не накрылся, потому что, ну, вот так вот стучат. В итоге, вот этот парень, который на весовой работает, сидит там, девочки есть на весовой, и сидит парень, Карен, он как бы начальник весовой, и он говорит, блин, я бы тебя, говорит, ну, закрыл бы глаза, все равно камер нету, да, я бы, говорит, тебя пропустил, да здесь, ну, как бы, и ничего страшного. Ну, понимаешь, этот, говорит, ну, крысеныш, он сам его назвал крысеныш, он, говорит, тебя заложил, он, говорит, на тебя настучал, он сейчас увидит, что я тебя пропустил, он поедет дальше, там, на охране нажалуется, кому-нибудь опять нажалуется, говорит, и меня, говорит, как бы дернул, поэтому съезжай, говорит, и раскрывайся. Юрика заставили вот так вот, он на весы заехал, его заставили назад съехать, смотать полох, он заехал на весы, его взвесили, он съехал с весов, а потом заново накрылся. Вот представляете, вот такие вот, ребят, есть и коллеги. Просто вот. Толян, привет, коллега! Привет, дорогой! Посмотрел твой видос по поводу стукача крысы. И напомнил ты мне одну историю из моей практики, блядь. И очень, блядь, один к одному, короче, да. А в итоге получилось совершенно все по-другому. Послухай меня сюда. Вот. Дело было так. Возили мы в колонии нашей шкуры, блядь, выделывали эти, то есть, ну, скота, шкуры скота.
Возили мы их с предприятия, где их выделывали, засаливали в соленом виде и возили их на кожевенное предприятие. Вот. И тоже, когда проходили весы, тоже как бы должны были быть наши товар должен был быть открытый, чтобы как бы видно было, что там везем. Вот. А потом выезжаешь, типа, на дорогу и там чехлись, где хочешь, да? Вот. Но на дороге, блядь, места нету ни хера. Вообще там узкая дорога. Выехал с предприятия, все, ты переграждаешь всем путь. И, блядь, чехлиться там негде, тупо. Вот. Поэтому, как бы, ну, ребята выезжали с ангара после загрузки, сразу закидывали, зачехлялись, накидывали сверху эти брезент, затягивали и тогда уже на диспетчеру, на весовую и погнали. Вот. Ну и эти стали, короче, типа наши начальники получать сигнал оттуда, блядь, что ваши ребята, блядь, подъезжают на весы, тоже типа зачехленные, закрытые, ни хера не видно и так далее. Вот. Ну, мы с пацанами как-то собрались, пошли к этому диспетчеру, но... И он говорит, а что, при чем тут я, блядь? Я не знаю, это ваши тут сами между собойчики какие-то, блядь. Кто-то из ваших вон сдает. Там вот ездит один. Мы тогда на этих МАЗах ездили. Вот. Он говорит, вот там один, говорит, знаю, может быть он. Вот. Ну и, короче, стрелы, короче, на коллегу нашего тоже. Хоп-хоп. Ну, блядь, ладно. Сказано. Принято. Стали, короче, выпасывать. Думаем, кто чего. Ну, ходим-то одной командой. Там что там, 8 машин, как бы. Стали пасти туда-сюда. Вот, блять, мутились, наверное, ну месяца 2, я тебе говорю. В натуре, блядь, ну нихуя, ну не получается, ну никак, блядь. Ну то есть, либо мы идем, бля, ну брат с братом, блядь, ну что ты, друг на друга, ну, бля, мы оба чехлимся. Либо вообще не попадается наша смена, блядь, ну, бля, ну не получается и все. Короче, а у нас в парке был водила, который мутился секретаршей, блядь, нашего директора, блядь. Ну и директор с этой секретаршей мутил, блядь. Ну и, короче, как-то на очередном поебончике туда-сюда он ей закидывает удочку, да? Говорит, Светик, миленькая, слушай, такая тема, вот это, та-та и это. Ты это самое, как-то у Федоровича там это, при следующей встрече, просто, между прочим, так. Потому что она-то в курсе, через нее все это проходит. Он говорит, да, говорит, я слышала, что есть такая тема, что типа, ну, дрючат вас там за это. Говорит, узнай, пожалуйста, откуда ноги растут. Ха! Ну и короче, потом, когда они там это, Светик с этим шефом очередной раз мутили, а она что-то там слово за слово, там по пьяной лавочке. Там говорит, а что там за это самое, за кипиш, что там, кто там сливает, что? Он говорит, да диспетчер мне звонит, блядь, жалуется вечно, блядь. Что, говорит, подъезжают на эти самые, на весы, на проверку, блядь, зачехленные и так далее. Вот. А говорит, а что мне? Говорит, мне то и надо, я, блядь, лишние бабки-то есть за что срезать, вот и это самое. Ха! Короче, к чему разговор-то? Оказалась совершенно другая хуйня. Стрелы-то перевели на нашего брата, на коллегу, блядь, оттуда, где ты как раз, в принципе-то и не думал, да, ноги росли-то совершенно с другого места, блядь. Диспетчер, нахуй, сливал. Ну, вот, каким там образом, через секретаршу, блядь, или напрямую он уже звонил, хуй его знает. Ну, блядь, не наши браты, блядь, понимаешь, блядь? Им вообще похуй, блядь. Зачехленный ты, какой ты, блядь. Едешь ты и едешь, блядь, понимаешь? Вот и все. Поэтому ты, бля, не пыли, хуй его знает. Это может быть совершенно не наш коллега там вас сдает.
Это вас, может, пустили туда по этому следу, блядь. Вот. Развели как котят. Вот. А сами диспетчера там эту хуйню и мутят, блядь. Вас нахуй. Просто они ссат вам в глаза сказать, блядь, понимаешь? Вот. Потому что понимают, что могут прийти ребята и башку отбить. Вот. Но они начинают стрелы переводить. Так что смотри. Это самое. Кого-нибудь там это не по делу порешите, да? В общем, давай, думайте, смотрите. Привет всем шершаеньким, давай.